Я у ветра порыву учусь, у природы беру вдохновенье, у снежинок заимствую грусть, а у солнышка сердце горенье. Жизнь прекрасна, как утренний миг, единение с Высшим, блаженство. Кто гармонии с миром достиг, тот идет по пути совершенства. Принимаю я жизнь, как цветы, хоть шипы и пронзают до крови. Без потерь не достичь высоты, без терпенья, труда и любови. Я терпенью учусь у луны, у земли и любви, и служенью. Силу воли беру у воды. Птицы учат свободе и пению. Жизнь, как сказка, всегда непроста. Мудрость жизни приходит с годами. Но доступна нам всем красота, ведь Создатель прекрасного с нами. Татьяна Иволга-Горошевская. Мудрость жизни.